Бывает все сразу. Вся жизнь, как в тумане. Вдруг струны подпилит завистник. В кармане наткнешься на бритву. Мельчает порода врагов. Непогода, свистит непогода, и крыша течет, плещет море в подвале, и по традиции парус порвали. Горцует попса, ланцадрица глумится. Что, это конец? Нет. И чудо случится. Позвольте заметить, что чудо случится. В силу желаний ли, в силу амбиций, из палок, из тряпок, вишневого сада и в силу хотя бы того, что так надо. Из пота, из крови, из репетиций помогут друзья, небеса, заграница, закон перепишут, придет колесница и все образуется. Чудо случится. Пусть площадь пылает. Беснуются люди, ой, чуда не будет, ой, чуда не будет. Кто предал, кто струсил, пусть с чудом простится. И пусть для него это все небылица, я выйду в трех лицах, как мастер по чуду. Кончай суетиться, не будешь? Не буду. У нас в жилах ртуть, не кисель. Не водится, и вот потому наше чудо случится. Есть свойство такое у чуда случаться. Внезапно, когда уж не ждут домочадцы, когда все забыли, что это такое, когда все закручено гайкой тугою. Герои, волшебники поокалели, а те, что остались, уже не при деле. Предатель уже получил свои 30. А чудо вдруг раз, раз, два, три. И случится! Спасибо всем кудесникам, которые совершили это чудо сегодня. Еще раз спасибо всем. Спасибо, Яночка. Спасибо, Михаил Новицкий. Спасибо, друзья, за такие бурные аплодисменты.